Как только появляется ясность на небе, то сразу ее гасят химтрейлами, чтобы вы опять жили в сером и убогом мире. Вот так вот, ребята. Кто не верит, может не верить дальше. Но скоро они научатся полностью закрывать солнце. И тогда вы будете уже плакать, а не смеяться над нами, кто в это уже вам пытается донести, что вас травят с неба. Травят.